Такие заметные перемены не происходили в родильном отделении Валдайской ЦРБ уже 20 лет. Появилось второе, более современное, открытое реанимационное место для выхаживания малышей, аппарат фототерапии, новые бактерицидные лампы. Заметно преобразился и внешний вид самого помещения. Перед Новым годом здесь сделали капитальный ремонт. По программе модернизации на него выделили 2 миллиона рублей. Были заменены окна на стеклопластиковые и полы. Полностью по всему коридору. Это 250 квадратов выполнена замена полов. Но потом мы добавили деньги своих с платных услуг и сделали ремонт коридоров, сделали ремонт электроосвещения по отделению. Пополнилась техникой и реанимация. В операционной, наконец, появилась бестеневая лампа. Приобретение долгожданное и необходимое. Хирурги в ней нуждались уже давно. Но самая настоящая гордость отделения – это передвижной рентгенаппарат. Для пациентов с тяжелыми переломами подарок почти сказочный. Не нужно придумывать, как добираться до заветного кабинета, чтобы сделать снимок. Технику доставляют прямо к порогу палаты. Аппарат УЗИ хоть и тоже новенький, но по такому принципу пока не работает. Зато заметно улучшилось качество исследования. Абсолютно 100% диагноз никто не ставит точно. Значит, это существенное, как бы сказать, подспорье клиническому члену врача, клинический диагноз, дополнение существенное, значительное, сравнительно хотя бы 5-10 лет назад и сейчас, значительно лучше оборудование, значительно. На приобретение нового оборудования в прошлом году ЦРБ получила 11 миллионов рублей. Удалось купить 17 различных аппаратов. Они позволили полностью укомплектовать реанимацию и родильное отделение. Теперь в больнице жизненно необходим ремонт терапевтического. Его запланировали на нынешний год. Из Валдая Юлия Русинович, Андрей Николаев. Новости. Новгородское областное телевидение.